Не было печали, пока не случилось BMW. В этот раз слегка заскрипел стеклоподъемник. Терпеть это невозможно, поэтому в срочном порядке пытаемся ремонтировать. Итак, для начала снимаем обшивку, а именно отщелкиваем все саморезы, откручиваем все клипсы. Далее снимаем всю проводку и отключаем трос с открытия двери. Снимаем шумоизоляцию, достаем пульт и пытаемся найти, откуда идет звук. Смазываем салазки и не помогает, вытаскиваем стекло и тоже не помогает. Что поможет в этом случае, так это дром, на котором можно очень выгодно продать этот кусок говнища. Учитывая, что цена сейчас подросла тысяч так на 200, там же можно найти себе с легкостью новый, но уже исправный автомобиль. Ссылочка будет в закрепе. Так как ничего не помогает, нужно полностью снять механизм. И уже от механизма открутить ебучий моторчик, чтобы понять, что дело не в нем. Ну а если не в нем, то получается в самом механизме, разобрав который, мы точно в этом убедились, так как он в ахуе. В данном случае ремонт состоит просто из чистки и смазки, что, конечно же, помогает устранить этот блядский звук. Хотя бы ебать на время.